привет! Сегодня мы будем выполнять челлендж. Если Данил захочет, то мы. А если он не захочет, то я. Мы будем выполнять челлендж «Попробуй не запеть». То есть, рассказываю правила. То есть, мы сейчас включим какую-нибудь песню, и нам не надо петь или танцевать. Давай, Данил, поехали, врубай. Как изменить все это, я уже не знаю. Закрыв глаза, Ой, тебя сложно. крепко обнимаю. А мы над пропастью стоим, не замечая, как потеряли мы с тобой ключи от рая. Как Вам изменить кажется, всё что это, это я легко? уже не знаю. Ну нет, нифига, я уже так пробовала. Просто если вы знаете, тогда вы будете петь. Да, если вы эту песню вы знаете, и вам нравится. Неужели все было зря? И сколько мы так держаться должны? Уже конец Две января. песни? И вот я молча стою. Две песни. Мы будем Гагарина кукушка Я если что, яблоко хабы. и Тимати ключи от рая. Сначала наоборот считать. Сначала ключи от рая, а потом кукушка. Ключи от рая и кукушка. Угу. Закрыв глаза, тебя я крепко обнимаю. А мы над пропастью стоим, не Так хочется запеть. Ну, вообще. ключи от рая. Как изменить Знакомая песня. уже не знаю. Тебя не заменит ни одна другая. А мы над пропастью стоим, не понимая, как потеряли мы с тобой Осталось 2 минуты. ключи от рая. И первая песня прошла. Пошла в мою жизнь, её память. Прошла. Ты хотела остаться, а я не смог доверять. Ты Вот это обычно может больше прошло. я не стал догонять. Вот так можно под батя прикалываться. Погодьте. Он куда-то там мухрить пошел. Пошел. Не надо столько шикать. Он там атакует. А глаза шипит же. Шипит. Да ты не гони. В горле застряла. Сука. Ты тут камень. Извините за это. То, что камера упала из-за мой мат. Ну, это слово литературное, так что можно про... Так что можно его произносить. Все нормально. Все, кончилось. Вторую песню включаем. Сейчас Данил тут найдет. Сейчас Данил найдет. Будет все ок. Если мы найдем еще одну, то включим ее. Ну, я точно включу. Мы на паузу. Ну, мы дальше продолжаем. Владик пока отошел за собакой играть. Пошла музыка. Но вы же ее, конечно, не знаете. Не пою. Владик не поет, он там за собакой играет. Придется мне держать. О, видите? Зачем? Я хочу петь, но я не буду. Мне это челлендж. Блин, так хочется петь. И вот если вы сейчас поете, это зря. Вы нас просто огорчаете. Мы сами еле как не поем. Надо наоборот задыхаться.
Данил, зря ты. Я его пшикнул? Самое то. Зато не можем, зато... Докажите, я не зря пшикнул. За это мы не можем кашлять. Вот этот челлендж свой. Петь. Да. Вот мы сейчас еще попшикаем, это будет сложность. Кашлять еще и попробовать не петь. Все. Теперь норм. Вот как хочется, я вам говорю, вам везет. Это нам челлендж приходится. Вот я задохнулся сам под своим же газом. А танцевать можно? Ну головой можно подать? Головой можно танцевать. У меня тут заноза в ноге. А я не пою, я просто так. Головой мотать вот так нужно. А вот так можно, Влад, прикалываться, что типа я пою? Вот так, Влад, смотри. Влад, вот так можно? Смотри. Сейчас, начнется, я тебе говорю. Да, начал говорить, смотри. Он не говорит. Это вообще было.